Здравствуйте, зрители моего канала. Сегодня будем обслуживать Golf 3 1.9 TDI. Конкретно тема данного ролика коснется замены ремня генератора и кондиционера, а также ролик. Вот мы купили уже заблаговременно бошевский ремень и профитовский ролик-натяжитель. Он тоже вышел из строя. Иногда, когда туда попадает вода, скрип издает. В общем, будем менять. Первое, что нужно нам сделать, это снять фильтр-бокс. Снимаем фильтр, отсоединяем все контакты. Вот вытащили. Теперь берем ключ на 13. И нам нужно открутить этот ролик, чтобы снять ремень. Нет, так, стоп, это мы закручиваем. И в принципе мы могли стащить ремень. Да, мы, наверное, сейчас стащим ремень. Потом будет проще откручивать ролик. Итак, друзья, вот столкнулись мы с проблемой. Мы открутили успешно ролик, но нам тут не дает эта версия с кондиционером, поэтому тут шкив на... отдельный ролик на гидроусилитель и помпу. Чтобы нам снять старый ремень и одеть новый, нам надо снять этот ремень на помпу и гидроусилитель. Заведешим сейчас эти три болта и открутим их. Так, друзья, вот мы заведешили и успешно открутили эти три болта. Они идут под шестигранник. Теперь надо сбить этот шкив. Вот. И легко и просто снять ремень. Теперь у нас есть доступ к старому ремню. Вот он. Он меня уже раз подвел. Расслоился, но в общем ремень старый, нужно менять. Также мы заменим сразу и ролик. И надо натянуть ремень на гидроусилитель. Вот, ребята, когда откручивал, обломался болт в старом ролике. Вот, это он уже негодный. Его все равно под замену. Нашел новый. Сейчас закрутим. И поставим ремень. Итак, ребята, установили мы ремень. Успешно все прошло. Ремень на генератор и кондиционер. А также сейчас будем ставить ремень на гидроусилитель и помпу. Ребята, установили мы шкив. И закрутили его крепко, шестигранниками, опять же, повторяюсь. Теперь мы натянули ремень. Так. И закрутили эти болты на 13. Вот их 2 штуки. И теперь нам нужно не забыть закрутить тот болт на 16. Вот я поставил тут карданчик и длинная головка на 16. И закручиваю. И в принципе на этом наше видео о натяжке, то есть о замене ролика и замене ремня на кондиционер и генератор и натяжке ремня на гидроусилитель закончены.
Всем спасибо, кто смотрел мои видео. Ставьте лайки, пишите комментарии. Не забудьте подписываться на канал. Вот мы с моим другом приехали на эстакаду. 2 гольфа, 2 одинаковых, только цветом отличаются. Всем спасибо, до следующего.